Друзья, всем привет! Это орхидея, которую мы обработали одним стимулятором, и через 35 дней у нее из всех пазух на основании заколосились корни. Мы сделали вторую обработку, и вот через некоторое время у нас орхидея вся обросла вот такими вот корнями. Это орхидея, которую мы с вами обрабатывали, применяли вот это вот средство Силиплант. Силиплант. Еще раз хочу повторить для особо скептически настроенных. Я не занимаюсь рекламой каких-либо средств, препаратов. Я делюсь тем, что применяю на орхидеях. Я не беру ни деньги за рекламу, ни товар за рекламу. Я покупаю все за свои деньги и применяю на орхидеях, и потом уже рассказываю. Бывают единичные случаи, когда производители что-то присылают специально для тестирования, и только после того, как протестирую, я готов и могу сказать свое мнение. Только на таких условиях я рассказываю о тех или иных полезностях для орхидей. Это я к тому, что иногда мне приходится вступать в полемику в комментариях, где выходят видео и ВКонтакте, и на других ресурсах, и некоторые скептически настроенные зрители пишут: похоже на рекламу, это реклама. Нет, я ничего не рекламирую, я делюсь тем, что сам применяю на орхидеях, и показываю вам результат. А вы сами решаете, нужно вам это или не нужно. Итак, друзья, мы применяли на одной вот этой вот орхидее и закончили эту историю на том, что в ближайшее время применим это средство, стимулятор роста растений, именно на каких-нибудь других орхидеях. И вот подошел тот момент, наконец-то я подобрал. Сперва хотел 2 еще орхидеи, потом 3, потом думаю, ну почему 4? 4 орхидеи подобрал, одна из которых это недавно пересаженная малинка, и как раз это будет сегодня ее первый полив. Мы совместим первый полив с стимуляцией Силиплантом. Это раз. Это первая у нас орхидея. Вторая орхидея. Проблем с ростом корней у этой орхидеи нету. Эта орхидея у нас уже, наверное, года 4, может быть, даже и больше. Принимала участие она у нас в проекте. Вот меня спрашивают, как ты относишься, и почему не сажаешь, и как относишься к орхидеям, к посадке с открытыми корнями в пустых емкостей. Я об этом обязательно сниму видео, подробно все расскажу, что, как и почему. Но хочу сказать, что вот эта орхидея, это та самая орхидея, которую как раз для примера у нас, наверное, года 1,5, даже чуть больше, жила с открытыми корнями. Потом просто нам ее стало жалко, и мы ее пересадили. И вот она нарастила пучок корней. И что только мы с ней не делали, тяжелое исключение из сколько у меня сотен орхидей было. Это первая, которая уже сколько лет она не хочет цвести и расти особо. Просто живет в свое удовольствие и ни о чем не парится. Ей хорошо, ей нормально, ее кормят, тепло, светло, загорает, все на полном пансионе. И все, и не хочет ничего, не наращивать там какую-то ботву, не выпускать цветоносы. Вот попробуем, может быть, Силиплант как-то повлияет на нее. Это у нас вторая орхидея. Третья орхидея — это одна из 2 купленных мной в конце прошлого года. Это Queen Kiss. Биглип, роскошный, обалденный биглипчик Queen Kiss. Один мы разыграли среди зрителей нашего канала.
А я себе второй оставил, покупал два. Один разыграли под номером, по-моему, 170 какой-то. А это у меня остался мой экземпляр, и у него грустно все с корнями. Вот, прям грустно так. И вот хочется, чтобы что-то вот вау-эффект какой-то произошел с этой орхидеей. Вот, и что-то там начало щеткой расти. У нас есть в запасе куча разных средств по стимуляции роста корней. Но сейчас речь идет о селипланте, потому что огромное количество людей меня спрашивали о продолжении этого проекта и попробовать на нескольких разных орхидеях. И четвертая орхидея сегодня примет участие. Это тоже недавно пересаженный биглип. Тоже с не особо большим количеством корней, можно даже сказать, ну, так себе, среднее количество. Это тоже нежный биглип из серии вот этого вот Queen Kiza. И это Элегант Пандора, тоже такой, тоже сиреневый, в крапушку, обалденно нежный, но с проблемой, с неприятной. Когда купил, он был нормальный. Вот, пока цвел, он выпустил из точки роста цветонос. И все, и застыл. Значит, все, нам нужно как-то его разбудить. Вот попробуем его разбудить селиплантом. То есть, посмотрим. Я не знаю, какой будет эффект, поэтому у нас есть в примере только одна орхидея, вот, которую я там вам показывал. Это орхидея у нас неоконченные... да, Autumn Wind, да, вот, ну, название ее, вот, ну и, собственно, вот, не знаю, посмотрим, что будет у нас с этими орхидеями. Ну что, перейдем к делу. Что мы будем делать? Какое дело? Это мы сейчас раствор приготовим. Значит, мы на этой орхидее применяли, на первой экспериментальной орхидее применяли раствор немножко щадящий. По-моему, я даже раза в 2 меньше делал концентрацию. Сейчас мы сделаем по полной, как-то по инструкции. По инструкции у нас, если мы, значит, замачиваем на... Значит, на 10-30 минут в селипланте замачиваем, ну, такой, знаете, полив с замачиванием, то мы делаем 3 мл на 1 литр воды. Я уже приготовил вот такие вот баклашечки. На 1 литр 3 мл буду делать и на 30 минут замачивать. Если мы опрыскиваем, то, значит, при опрыскивании у нас получается 2... Сейчас, секунду. Так. Да, при опрыскивании, в общем, меньше 2, где-то 2, 1,2 миллилитра на литр воды. То есть, ну, грубо говоря, в 2 раза меньше концентрация при опрыскивании, а при замачивании почему-то больше. Ну, вот так. В инструкции все написано. Так, он у нас, кстати, кристаллизуется даже. Вот, прилипло. Хопа, прилипло. Так, ну что, 3 миллилитра, да? 3 миллилитра на замачивание. Вот. Будет окрашиваться. Да. Кстати, не так сильно окрашивается. Так, это у нас первое. Замачиваем наш биглипчик. Вот так вот ставлю. Опа. И заливаем. Но написано, что 10-30 минут. Я буду заливать на 30 минут. Прям вот, прям в скляночку. Следующую. Так, осталось чуть-чуть. Так, следующая у нас наша малинка. Малинку. Берем вторую. Значит, воду, друзья, я использую как раз-таки вот для обработок.
каких-то стимуляций, обработок, подкормок. Именно, значит, воду использую через обратный осмос. Фильтрованную через обратный осмос, то есть вода получается нейтральная. Вот. А вот для полива, когда я поливаю орхидеи, я просто, у меня вода, очищаю ее от механических примесей, то есть без обратного осмоса, потому что обратный осмос, производительность у него не очень такая большая. Ну и, собственно, как бы рекомендую такой водой. Просто отстоявшаяся должна быть, отстоявшаяся и не щелочная вода должна быть. А вот для всех вот этих вот обработок и подкормок и стимуляций воду беру такую, прям чистую. Так, малинку заливаем. Она у нас сегодня будет первый полив ее после этих процедур. Ну, заодно проверим, насколько у нас повлияет этот полив на ее цветение. Да что тут уже цветение, она уж в принципе заканчивает свое цветение. Так, вторая орхидея пошла. И, значит, у нас две орхидеи в закрытой системе. Так, наша орхидея, мы даже, кстати, не знаем, я ее уценкой покупал, я даже не знаю, какого она цвета. Я даже ее прозвал орхидея папа, то есть это не девочка. Вот, она не цветет. Ну, проверим. Так, тоже мы ее заливаем. Тоже вот так вот, под основание. Ух, сразу, смотрите, корни зазеленились. Прелесть какая, да? Я уж какой-то раз хотел ее, говорю, если ты не начнешь цвести, то я тебя разыграю. Вот, отдам, может быть, у кого-то на новом месте жительства ты зацветешь. Ну, не знаю, посмотрим. Так, вторая орхидея. И третья наша Queen Kiss. Так. Мы обошлись 2 литрами. Вот. 2-й литр заканчивается. Тоже я сейчас залью. Заодно и полив это будет. Так, ну чуть-чуть не хватило. Ну, я думаю, этого хватит. Да. Я думаю, этого хватит. Тут фитиль. Он сейчас воду подымет. Все. Значит, вот так вот. 4 орхидеи. 4 орхидеи. Я их, конечно, все запишу, помечу себе, чтобы не забыть. Запоминаем сегодняшнее число. У нас селеплантом надо обрабатывать 2 раза. Сейчас вот 1-й раз. И через, наверное, месяц мы обработаем 2-й раз. И заодно посмотрим на состояние, что с ними будет. Все, друзья. С вами встретимся в следующем видео. Всем добра, здоровья. А я буду ждать, пока пройдет 30 минут, чтобы слить раствор и расставить орхидеи по своим местам. Всем, друзья, пока.